Здравствуйте! В эфире информационная программа «Настоящее время. Азия» с главными событиями дня. В пражской студии я, Динара Аргин. Сегодня в программе. Россия начала активную наземную операцию в Сирии. Об этом с пометкой «Возможно» и со ссылкой на источники в Пентагоне сообщает американский телеканал CNN. Это все равно, что заливать пожар гражданской войны в Сирии бензином. Никаких условий для нормальной жизни. Инвалиды Кыргызстана выходят на марши протеста. Правительство заявляет, что между инвалидами и здоровыми людьми полное равноправие. Нет условий на улицах, нет простых пандусов. Мы даже не можем попасть в здание. На востоке Украины перестали стрелять. Стороны отводят тяжелую технику. Россия переключилась на Сирию. Также остается стрелковое оружие. Это гранатометы, автоматы, пулеметы, крупнокалиберные пулеметы, которые тоже достаточно сильны и в исправном состоянии. Станет ли Путин царем? Инициативная группа из Тюмени добивается коронации Владимира Путина, чтобы сделать российского президента пожизненным монархом. И будет Путин, так он и так царь. Знаете, каким он парнем был? Одноклассник Юрия Гагарина о том, как сидели за одной партой и как Гагарин любил свою родную деревню. Все здесь космонавты приезжали, собираются в столовой, сядем хорошо, ложим, закусим хорошо. CNN сообщает о возможном начале российской наземной военной операции в Сирии. Эти данные, как утверждает американский телеканал, были предоставлены двумя официальными лицами Пентагона. По их словам, последние оценки действий россиян в западной части Сирии указывают на перемещение наземного контингента и оружия. Источники телеканала уточнили, что вооружение состоит из артиллерии и 4 установок реактивных систем залпового огня «Смерч». В Пентагоне полагают, что наземная операция может начаться в ближайшие дни. Командование НАТО и руководство Пентагона накануне заявило, что российские военные операции усугубляют ситуацию в Сирии и не оставляют возможности для ее политического урегулирования. По мнению США и их союзников, российская военная авиация, а теперь, возможно, уже и наземные войска, наносят удары по отрядам сирийских ополченцев, противостоящих Асаду. Также руководитель НАТО выразил возмущение тем, что российские боевые самолеты нарушают воздушное пространство Турции. Военными действиями против умеренной оппозиции Россия только обостряет гражданскую войну и ставит под угрозу саму возможность политического регулирования и сохранения будущей системы власти в Сирии. Это все равно, что заливать пожар гражданской войны в Сирии бензином. Действия России не способствуют безопасности и стабильности в регионе. Я призываю Россию в полной мере уважать воздушное пространство НАТО и избегать растущего напряжения в отношениях с Альянсом. Я призываю Россию принять все необходимые меры для объединения усилий с международным сообществом в его борьбе против ИГИЛ. Тем временем российские эксперты считают, что большая наземная операция, кто бы ее ни проводил, в Сирии почти неизбежна, даже если режим Асада падет. Особенно большие жертвы в этом случае могут быть в многомиллионном Дамаске. Ну вот падет завтра Асад, да, и что будет с многомиллионным городом? Не очень понятно. Я не слышал, например, со стороны западных политиков понятного плана, кто защитит этих людей в условиях на земле, да, их нельзя защитить с воздуха, это мегаполис, их можно защитить только на земле. Так, где эта сила, которая защитит их на земле? Нет пока ее. Министерство обороны России продолжает публиковать видео бомбежек, снятые в разных ракурсах. Вы видите кадры, опубликованные сегодня от имени российского военного ведомства. Это снятый на специальную камеру процесс сбрасывания бомб. Видео тиражируются всеми российскими СМИ и вызывают одобрение у телезрителей. Война в Сирии в очередной раз превращается в масштабное пропагандистское шоу. Даже прогноз погоды на государственном телеканале «Россия-24» не остался в стороне. Теперь к одной из главных тем недели. В Сирии продолжается операция российских воздушно-космических сил. Как отмечают эксперты, время для нее с точки зрения погоды выбрано очень удачно. Октябрь в Сирии в целом благоприятный для полетов месяц. Средняя скорость ветра 2-4 метра в секунду. По климату всего один раз в октябре здесь могут наблюдаться сильные порывы до 15 метров. А дожди бывают лишь раз в 10 дней. Причем самые интенсивные, до 18 миллиметров осадков, обычно наблюдаются как раз на севере, там, где идет операция российских ВВС. Но это не может оказать серьезного влияния на бомбардировки. С температурой еще проще. Критической для полетов считается жара за 35, а до таких отметок в октябре столбики термометров в Сирии поднимаются редко. Казахстанцы встали на защиту заблокированного в республике аналитического портала Ratel.kz.
Журналисты, деятели культуры, блогеры начали в Фейсбуке рекламную кампанию в знак поддержки независимой прессы в Казахстане. Фейсбук пока остается единственным местом, где авторы Ротел публикуют свои статьи. Напомним, что с 9 сентября доступ к сайту был закрыт. За его блокировку до сих пор никто не ответил. В казахстанском сегменте Фейсбука стартовала акция в поддержку заблокированного информационного портала rotel.kz. Читатели и друзья медиаресурса решили перейти от репостов к делу и стали заказывать специальные рекламные баннеры в редакционной группе. Как говорит сооснователь сайта Марат Асипов, неравнодушные люди показывают, они готовы платить деньги за право читать то, что им хочется. Живой журнал заблокировали, да, уже много лет назад там, да. То еще что-то такое. Теперь вот говорят, вот Facebook будем блокировать, да, то есть, ну, как бы пытаются это обвинить. То есть весь вопрос в том, что все время хочется, чтобы вот этот не люди жили в стране, не граждане, а население. Да? Сайт Ротель не открывается уже почти месяц. На днях в Алматы состоялась неформальная встреча вице-премьера Дариги Назарбаевой с главными редакторами СМИ. На ней был озвучен вопрос о недоступности сайтов Ротель и Зона КЗ. Заместитель главы правительства ответила, что ей ничего не известно про проблему и пообещала разобраться. Однако Марат Асипов считает очень странным то, что Дарига Назарбаева, курирующая вопросы СМИ, не слышала об их блокировке. Те ресурсы, которые считаются, что они принадлежат якобы там Дариге Назарбаевой, да, они игнорируют эту проблему полностью. И вот в этой связи мне очень странно, когда Дарига Нурсултановна говорит, что собирается разобраться с этой проблемой, да, так сказать, то, значит, там больше того было. Там на один ресурс вроде приглашали для того, чтобы, я не буду называть его, потому что это приглашали для того, чтобы поговорить на эту тему, а потом, так сказать, просто эту тему замяли, что нет. Известный казахстанский режиссер Ермек Турсунов одним из первых включился в акцию поддержки Ротель и оплатил свой рекламный баннер. Он давно дружит с основателями сайта, считает их порядочными людьми и высокопрофессиональными журналистами. А тенденция без каких-либо объяснений закрывать неугодные ресурсы приведет к печальным последствиям, считает режиссер. То есть мы пройдем с такой погреб, где хранится варенье, да, и в этом погребе что-то вечно происходит. Раздается какой-то хруст, разбиваются банки. Изредка раздаются крики, да, кто-то там что-то ест, поедается наше варенье, пропадают наши маринады, да, но мы догадываемся по характерному хрусту, кто их ест, но мы не будем знать об этом, да. Давайте, ну, мне кажется, это возвращает нас, это та же цензура, но уже более радикальная. Каждый день Ротель публикует 2-3 баннера, оплаченных читателями ресурса. Стоимость рекламы определяют покупатели. Разброс сейчас от 40 до 400 долларов США. Заявок уже около 30, и они продолжают поступать. Дмитрий Беляков, Павел Гильгард. Настоящее время. О причинах блокировки казахстанских сайтов мы побеседовали с профессором университета Глазгоу Лугой Анчески. Последние 25 лет мы наблюдаем систематическое и постоянное давление на СМИ. И сейчас эта же политика начинает применяться по отношению к интернету. Сайты в Казахстане все чаще блокируют. Это означает, что власти начинают понимать, что интернет является важной частью общественной и политической жизни. Теперь журналисты пишут в Facebook, и власти Facebook атакуют. Интернет в Казахстане каким-то образом более открыт, чем в других странах Центральной Азии. Местный интернет там связан с интернетом международным. И власти никогда не пробовали создать свою версию социальных сетей, как, например, в Узбекистане. Но я думаю, что в будущем мы увидим больше попыток блокировать информацию в интернете. Инвалиды Бишкека вышли на марш протеста. Они недовольны отсутствием даже минимальных условий для их жизни. Как живут люди с ограниченными возможностями в Кыргызстане, в репортаже Жибек Бегалиевой. Мимо него проходят, обычно не задерживаясь. За много лет горожане к Тулену просто привыкли. Портреты, нарисованные ногами, удивляют только студентов. Самые щедрые пожертвования обычно от них. На вырученные монетки много не купишь. Чуть-чуть еды на день, иногда лекарства. На них уходит и все пособие – 4000 сомов. Это что-то около 60 долларов. Я много чего покупаю. Масло, чай, хлеб. На это мне хватает. Инвалиды остальных групп в Кыргызстане получают намного меньше. Всего на 5-миллионную республику приходится почти 170 тысяч людей с ограниченными возможностями. Охватить всех полноценно государство просто не в силах. Еще острее стоит вопрос социализации. Никому не секрет, что в советское время у нас не было инвалидности.
То есть либо наши инвалиды были в интернатах за высокими заборами, либо они были дома. То есть в обществе, на улице, на площади их не было видно. Это сейчас они стали устраивать флешмобы и уличные марши. А еще совсем недавно такие публичные акции были редкостью. В город, построенный совсем не для них. Большинство людей с ограниченными возможностями до сих пор стараются не выходить. Нет условий на улицах, нет простых пандусов. Мы даже не можем попасть в здание. Дороги плохие. Все это создает серьезные препятствия для нас. Мы просто стесняемся выглядеть нелепо. Полон препятствий и испытаний для Гульбарчин собственный дом. Достать продукты из холодильника, приготовить обед. Каждый день маленький подвиг. Высокие полки, плохие дороги, ступеньки – это мои злейшие враги. Но я думаю, без испытаний жизнь была бы совсем неинтересной. Могло быть намного хуже. Многие удивляются, что я всегда улыбаюсь, слежу за собой. Даже когда дома делаю макияж, надеваю лучшие украшения. Ну а что здесь такого? Мы такие же, как все. Вот только дома, говорит это Гульбарчин, намного смелее. Стоит женщине выехать за ворота, снова вспоминается. Чтобы быть такой, как все, иногда ей нужно немного больше, чем всем остальным. А рассчитывать на это в Кыргызстане пока не приходится. Дюбек Бегалиева, Азат Интымаков. Настоящее время. Бишкек, Кыргызстан. В Узбекистане вспоминают жертв политических репрессий. 4 октября 1938 года военная коллегия Верховного суда СССР вынесла расстрельный приговор в отношении 507 политзаключенных из Узбекистана, которые составляли весь цвет узбекской интеллигенции. Этот день называют самым кровавым в истории республики, когда были посажены в тюрьмы почти 4 миллиона человек, из которых около 800 тысяч были расстреляны. Однако на местах расстрела до сих пор нет никаких памятников. Тела погибших по-прежнему не перезахоронены и остаются в братских могилах, а власти предпочитают не вспоминать жертв сталинского террора. Узбекский историк Анвар Назир много лет занимается поиском этих захоронений. Он опасается, что могилы так и останутся безымянными и со временем исчезнут. Практически вся узбекская интеллигенция, которая создавала узбекскую нацию, которая сформулировала правила узбекского языка, начиная и заканчивая все, что связано с первыми школами, библиотеками, борьба с неграмотностью, первые книги, первые газеты, первые журналы, первая журналистика, первая пресса, все, кто это создавал, все были истреблены. Расстреливали, убивали, как это делали фашисты во время Второй мировой войны. Это массовые убийства были в специальных местах, где в заброшенных местах, где вырывали огромные ямы, и людей бросали в несколько могил или братские могилы, а потом могилы забрасывали навозом. Далее в программе. На востоке Украины перестали стрелять. Стороны отводят тяжелую технику. Россия переключилась на Сирию. Также остается стрелковое оружие. Это гранатометы, автоматы, пулеметы, крупногалиберные пулеметы, которые тоже достаточно сильны и в исправном состоянии. Станет ли Путин царем? Инициативная группа из Тюмени добивается коронации Владимира Путина, чтобы сделать российского президента пожизненным монархом. И будет Путин, так он и так царь. Знаете, каким он парнем был? Одноклассник Юрия Гагарина о том, как сидели за одной партой и как Гагарин любил свою родную деревню. Все здесь космонавты приезжали, собираются в столовой, сядем хорошо за ложем, закусим хорошо. Отвод военной техники в Украине. В рамках Минских соглашений официальный Киев отводит вооружение с линии соприкосновения. Танки уезжают, вместо них солдатам привозят мелкокалиберные гранатометы. С подробностями наши корреспонденты. Это первая колонна танков, которую украинские военные отводят в тыл. Сегодня мы наблюдали отвод танков 24-й отдельной механизированной бригады с позиций, которые они занимали, согласно минским договоренностям, на новые рубежи. Стоять танки будут в 15 километрах от фронтовой линии. Если противник будет наступать, за полчаса они вернутся на поле, уверяют военные.
следующие 14 дней с позиции уберут минометы и другую артиллерию. На место тяжелого вооружения пришлют стрелковое оружие и гранатометы. На боевых позициях остаются бронетранспортеры БМП-1, БМД, которые не обсуждались в международных договоренностях, а также остается стрелковое оружие. Это гранатометы, автоматы, пулеметы, крупногалиберные пулеметы, которые тоже достаточно сильны и в исправном состоянии. Когда в Луганской области отведут всю тяжелую технику, аналогичный процесс начнется в Донецкой области и в так называемой ДНР. Инна Вареница, Александр Касаткин. Настоящее время. Депутат из Тюменской области всерьез взялся за перемену государственного строя в России. Святослав Рудаев собирает подписи под петицией президенту и Госдуме. Он просит Владимира Путина сложить в себя функции президента, чтобы стать царем всея Руси. Идеи, что пару месяцев назад казались шуткой, обретают более конкретные очертания. Екатерина Пономарева продолжит. Это интервью мы записали еще в конце августа. С публикацией временили. Уж больно идеи Святослава Рудаева казались сомнительными. Но нет, депутат до сих пор стоит на своем. И даже собрал в интернете за это время армию единомышленников. Без малого 2000 человек тоже хотят, чтобы Путин стал царем России. Цифра каждый день растет. И да, это не розыгрыш. Все вполне исполнимо. Предложить людям верховной власти страны, которая имеет право на внесение изменений в Конституцию, согласно главы 9 нашей Конституции действующей, рассмотреть возможность введения в России конституционной монархии и избрать царем нашего государства Путина Владимира Владимировича, действующего президента России. Эту инициативу в Госдуму Рудаев хотел нести пешком на хоругвях из Молитвы аж 2500 километров. Из небольшого сибирского городка Ишим депутат всерьез собирал крестный ход в Москву. Но получил из Кремля команду «Стоп». Челобитную попросили доставить более цивилизованным способом в виде интернет-петиции или законопроекта. У меня было достаточно плотное общение и с патриархией, было в кремлевской администрации, была и переписка, и личное общение. Так что сейчас Святослав собирает интернет-подписи и ведет агитацию за батюшку царя. Впрочем, его аргументы в пользу идеи Владимира на царство очень похожи на объяснение одной барышни из Иваново, ныне телеведущая, а когда-то активистки движения «Наши». Мы стали более лучше одеваться. Вот только рудаевский вариант сформулирован более умно, чем ее легендарная «более лучше одеваться». Именно при нем личное благосостояние граждан превзошло любые либеральные ожидания. Построено огромное количество дорог, мостов, реконструирована инфраструктура, огромные вложения в спорт, в социальные сферы. Его поддерживают, убеждает нас депутат-монархист, друзья-бизнесмены и средний класс. Ведь монархия – это новый уровень стабильности. Впрочем, рядовой электорат идеи Рудаева воспринимает как-то туговато и не всегда понимает идеи монархиста. Да и к чему все эти перемены, если и так все ясно? Монархия, что она будет делать? Что это такое? Царь будет. Ну, царь. Нет, такого нам не надо. И будет Путин, так он и так царь. Екатерина Пономарева для настоящего времени. В эти дни снова вспоминают Юрия Гагарина. По решению Генеральной Ассамблеи ООН с 4 по 10 октября проходит Всемирная неделя космоса. А в смоленском селе Клушино, родине первого космонавта, своего легендарного земляка, помнят всегда. Здесь до сих пор живет его друг детства, который рассказал нашему корреспонденту, каким он парнем был, Юрий Алексеевич Гагарин. Свет есть, значит, все живые. В музее Гагарина дядя Женя чувствует себя как дома. Он едва ли не последний в Клушине, а может быть и во всем мире, человек, который называет легендарного земляка просто Юркой. Я с Юркой Гагарином так и сидел, все время в одной партии мы с ним, как хорошие друзья. Ну, сидим, сразу Юрка решает, а я сразу у него тетрадку ответ. Дядя Женя обижается, что родиной первого космонавта часто называют Гжатск, районный центр, куда 11-летний Гагарин вместе со всей семьей действительно переехал сразу после войны. Гжатск, собственно, и стал городом Гагариным. Но никто не переубедит Юркиного дружка, что босоногое детство – самый важный период в жизни человека. А детство первого космонавта прошло именно в Клушине. Мы бегали босиком, летом босиком, зимой какой-нибудь валенки папкины отцовы, если остались, мать, если сохранил, какие-нибудь рваненькие оденем. Жизнь самого дяди Жени, как и всех клушинцев, разделилась на до и после полета Гагарина в космос. В той части, которой после, конечно, больше лоска. Пока Гагарин был жив, он регулярно наведывался к землякам, катал всех желающих на своей черной «Волге»
и однажды здорово помог местному совхозу с кормами. Все здесь космонавты приезжали, собирались у столовой, сядем хорошо, ложим, закусим хорошо, своя закуска деревенская. Но чем дальше, тем больше жизнь в Клушине угасала. Года через 3 после распада СССР не осталось следа ни от молочной фермы на 2000 голов, ни от совхозных бань. Дядя Женя недоволен развитием событий. Даже установленный недавно в деревне бюст Гагарина представляется ему откровенной халтурой, на которой кто-то просто погрел руки. Днем улицы в Клушине пустынны, как лунный пейзаж. Рабочих мест в деревне по пальцам пересчитать. Музей Гагарина, дом культуры и школа. Работа, понятно, все больше женская. Мужчин не видно вовсе. Когда солнце начинает уходить за горизонт, окрестности села освещаются печальной красотой. Когда-то над деревней Клушино взошло второе солнце. Первый космонавт Земли Юрий Гагарин родился здесь. Те времена давно прошли. Теперь здесь время закатов. Александр Кулыгин, в настоящее время, Смоленская область. В Грузии набирает популярность рыболовный туризм. Местные жители уверены, что при таком обилии природных и искусственных водоемов каждый обязательно останется доволен своим уловом. Удочку в руки взял и наш корреспондент Зураб Двали. Рыболовный туризм в Грузии становится все более популярным. Хотите гарантированно уйти домой с уловом – не проблема. Новая сфера услуг рыбакам – искусственный водоем, такой как этот в Кварельском районе Кахетии. Рыбы здесь много, платишь небольшие деньги и лови себе в комфортных условиях. Ну а за самую крупную рыбу могут еще и награду вручить. Нужно очень побольше таких водоемов, чтобы народ перешел на спортивные виды ловли. Это спиннинг, это фидер, это карпфишинг, это нахлыст. У нас есть этот потенциал, в Грузии есть очень много водоемов, очень много рек. И действительно, благодаря Ассоциации рыболова в Грузии сегодня можно организовать любые состязания. Есть для этого все возможности. Но рыбалка помимо сноровки и знаний требует еще и элементарного везения. А подфартить, как известно, может каждому, даже новичку. Да и людям с ограниченными возможностями такой отдых в радость. Отлично здесь. Тишина, спокойствие и, главное, очень азартное дело рыбалка. Хозяин водоема организовал для гостей не только удобные условия для рыбалки, но еще и решил угостить всех блюдом из молодого барашка. Помимо хорошо известных во всем мире достопримечательностей Грузии, мы хотели бы, чтобы иностранные гости получше узнали и о рыбалке, и о нашей природе в целом. Ну что ж, пора определить и сегодняшнего чемпиона. Прошу руководителя Ассоциации рыболова в Грузии Шоту Кварацхеля показать нам самый крупный улов. Какая самая крупная из них? Ну, по-моему, вот это. Ага. Ох, красавец какой. Красавец какой. Это карп, да, насколько я знаю? Это карп, полночешуйный карп. Полночешуйный карп. Сколько здесь примерно будет килограмм? Я думаю, что за 2,5 точно. Если вы любите рыбалку, приезжайте сюда, в Кварельский район, в Кахетию. Помимо традиционного застолья вас ждет еще и фантастическая рыбалка. Я прав, что-то? Конечно, безусловно. Как уверены грузинские рыбаки, очень важно, что рыболовный туризм будет способствовать не только популяризации страны, но и бережному отношению к природе, снижению браконьерства, восстановлению исчезающих видов эндемических пород рыб. И я думаю, любой рыболов со мной согласится. Рыбалка – это целый ритуал со своей подготовкой, ловлей и, конечно же, застольем. Но а каким оно может быть в хлебосольной Кахетии, не мне вам рассказывать. Так что приезжайте, не пожалеете. Зураб Двали, Давид Симонишвили. Специально для программы «Настоящее время». Это были все новости, о которых мы хотели вам рассказать. Читайте нас в социальных сетях и смотрите на сайте currenttime.tv. Мы встретимся с вами завтра в это же время. Всего доброго.